Всем привет! Сегодня буду показывать механизм, который называется камин. Ну что ж, приступим к постройке этого камина. Ломаем два блока вниз, ставим легкий поршень, на него адский камень. Сюда ставим раздатчик, в раздатчик заряжаем огниво, потом все это закрываем. Вот так вот 3 блока шириной. Ой, забыл. Тут надо поставить красную пыль, ну, редстоун, и на него блок. Сюда ставим рычаг, чтобы было вот так. И факел. Вот, собственно, весь механизм и готов. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока.